Привет, меня зовут Людмила, и это мой канал, добро пожаловать! В сегодняшнем видео мы будем делать вот этот вот камин, который у меня за спиной. Давно мечтала о таком камине именно перед Новым годом, чтобы повесить носочки, вот эту вот елочную ветку. И, наконец-то, мое желание исполнилось. Процесс создания такого камина несложный, но требует немало времени. На этот камин я потратила примерно 4-5 тысяч, но не больше 5. Но такой камин за 5 тысяч вы нигде не купите, только если картонный. Я думаю, вы оцените мой труд, потому что всю конструкцию, что куда прибить, сколько где отрезать, я продумываю у себя в голове сама. И у меня нет опыта, я этот камин делала первый раз в жизни. Ну и давайте вернемся на 1 неделю назад, чтобы посмотреть процесс создания камина. Я переоделась в рабочую одежду, в одежду, которую мне не жалко испортить, если что. И я думаю, мы сразу же приступим к делу. В первую очередь нам нужен каркас камина. Для каркаса нам понадобятся бруски 30 на 40 по 2 метра, 11 штук. Я хотела взять 40 на 40, но подумала, что 30 на 40 не особо сильно отличается, поэтому подойдут и они дешевле. Вот на эти размеры мы порежем наши бруски. Можете заскринить, чтобы у вас сохранилась эта информация. Также нам понадобятся саморезы 2,5 см длиной и 6,5 см длиной. И маленькие уголки. Чем больше, тем лучше. После того, как мы приготовили все детали, напилили, нам нужно сделать вот такую вот конструкцию. Конструкция очень крепкая, я одну уже сделала, нам таких конструкций нужно будет 2. Нам нужны бруски длиной 105 см 2 штуки и 1 штука длиной 102 см. Нам нужно их соединить между собой с помощью самореза длиной 6,5 см. Но перед этим обязательно просверлите дырочки, чтобы наши бруски не треснули. Должно получиться вот так. От угла сверху вниз измерим 48 см и отметим. По этим отметкам соединим еще один горизонтальный брусок длиной 102 см. Вертикальные бруски 105 см длиной, горизонтальные бруски 102 см длиной. Все, мы вкрутили длинные саморезы. Сначала, перед тем, как закрутить саморезы, мы просверлили, чтобы бруски не лопнули. Получилось хорошо. И сейчас мы эту конструкцию укрепим уголками здесь, здесь, здесь и здесь. И потом соединим остальные детали. Саморезы 2,5 см длиной. Так, все уголки мы прикрутили. Эту конструкцию мы пока убираем. И дальше нам понадобится 2 бруска 53 см и 2 бруска 27 см длиной. Прикрепим их на уголок вот так вот. Дальше эти мелкие детали, которые мы сейчас только что соединили уголками, мы соединим с большой конструкцией. Вот так вот. Мы с этой стороны просверлим дырочки и закрутим туда саморез длиной 6,5 см. Отметим точкой. И еще нам нужно будет просверлить вот здесь вот. Измерим 27 сантиметров. Отметим точку, где будем сверлить. Здесь у нас будут бруски длиной 44 сантиметра. Сначала мы прикрутим саморезы нижнюю часть отсюда, потом мы прикрутим
верхнюю часть вот отсюда. Также сразу мы просверлим вот эти вот концы, чтобы наша мелкая деталь крепче держалась. Соединили все детали саморезом длиной 6,5 см и теперь все укрепим уголками. Вот эти бруски длиной 44 см в середине мы укрепим уголками с двух сторон. Так, все уголки мы прикрутили. Две вот эти вот конструкции у нас готовы. И теперь нам нужно мелкими брусками длиной 24 сантиметра соединить две эти конструкции между собой вот таким вот образом. Для всего каркаса нам понадобятся бруски 24 сантиметра длиной, 11 штук. Сначала бруски длиной 24 сантиметра соединим с одной стороны каркаса на уголки. Эти бруски посередине я соединила так, чтобы потом мне было легче обшивать фанерой. После того, как все короткие бруски прикреплены, мы сверху укладываем вторую часть каркаса. Все это мы закрепляем саморезом длиной 6,5 см, обязательно просверлив перед прикручиванием. И все, наш каркас готов. Получился очень прочный каркас, и здесь я вам даже показываю, что выдерживает мой вес. Я начала обшивать каркас фанерой. Обвела лицевую сторону каркаса и режем. Сразу соединяя ее саморезом длиной 2,5 см. Дальше все так же измеряете каркас, вырезаете из фанеры и обшиваете. Мы обшили все, и следующий шаг у нас должен был быть выкладка декоративного кирпича. Но я еще раз посмотрела, и мне, как по мне, кажется, что немного сам очаг очень узкий. Сидела, думала и решила, что зачем я его буду продолжать делать, если он мне уже не нравится. Лучше сделать шаг назад, все разобрать и сделать пошире. Если вам кажется вот этот вот размер очага нормальным, вы оставляете также. Вот у нас каркас идет. Здесь мы оставили 27 сантиметров длиной брусок. Нам нужно ее уменьшить. Нам нужно все вот эту обшивку снять. Вот этот брус укоротить. Я не знаю, почему я этого не видела. Я слишком, наверное, была увлечена плотностью каркаса. Но ничего, сейчас мы все это переделаем. На переделку у меня ушло 1,5 часа, но это не зря, потому что результат после мне понравился. В Леруа я купила вот такие декоративные гипсовые кирпичи. И сначала мы будем их выкладывать, а потом клеить. Режутся кирпичики очень хорошо, не нужна никакая болгарка. Клеила я их на жидкие гвозди, клей-момент. Я не нашла столешницы нужного мне размера,
И решила увеличить бруском такой же ширины. Соединила я их клеем. Вот такую боковую деталь нам нужно сделать. Ширина деревянных досок 30 см и 20 см, а длина 105 см. Соединим их между собой уголками и саморезом длиной 2 см, так, чтобы саморез не вышел на лицевую сторону. Кстати, 3 уголка более чем достаточно. Отрежем лишние части нашего деревянного узора, ошкурим края и приклеим на доску шириной 20 см. После того, как клей немного схватится, мы вкрутим саморезы длиной 2,5 см 4 штуки. Саморезы вкручиваем изнутри. Ну вот и все, наши боковые детали готовы, можем примериться. Сделаем подложку. Соединим тонкие бруски длиной 114 см между собой, по краям брусками 11 см. Вкручиваю саморезы длиной 2,5 см. И, конечно же, у меня пошли трещины, потому что я не просверлила перед тем, как вкрутить саморезы. Ну да ладно, ничего страшного, просверлим на другой стороне. И вот вы сами видите, как хорошо получилось, ни одной трещины. Измеряем длину между боковыми деталями. Отрезаем тонкий брусок такой же длины и приклеиваем посередине с остальными тонкими брусками. И пока все это сохнет, мы займемся узорами. Сверху и снизу боковой детали приклеиваем квадратик из молдинга. Еще на одной доске длиной 110 см и шириной 30 см мы приклеиваем прямоугольник из молдингов. Все деревянные детали для камина, в том числе и столешницу, мы будем красить краской черного цвета. Вот такая краска. Ею мы красили деревянные корзины. Кстати, если вы не смотрели это видео, вы можете перейти по подсказке и посмотреть. Пришло время покрасить наши декоративные кирпичики. Я купила в Оби вот такой колер черного цвета. Мы его разбавим с небольшим количеством воды и слегка состарим наши декоративные кирпичики. Для состаривания я взяла тонкую кисточку, ей намного удобнее. Кстати, получилось у меня не сразу, я пробовала на 2 запасных кирпичиках. Так, нужно заполнить швы затиркой. Я купила вот такую вот, она белая. И тем же колером, которым мы красили кирпичики, окрашиваем нашу затирку в черный цвет. У меня получился не совсем черный, потому что у меня почему-то не хватило колера, но темно-серый тоже хорошо смотрится. Чтобы не вытекала затирка, нужно сделать такой густоты, как сметана. Соединила доску с каркасом изнутри, чтобы с лицевой стороны не было видно саморезов. Вот так, и держится отлично. Все детали высохли, и теперь можно соединить боковые детали с подложкой. Для этого возьмем саморез длиной 6,5 см и вкрутим изнутри боковой детали. И, конечно, не забудьте просверлить дырочку перед тем, как вкрутить саморез. Примеряемся. Все вышло четенько. Закрепили боковые детали к каркасу с помощью саморезов длиной 6,5 см и уголков. После чего закрепили и столешницу. Шва, кстати, почти не видно.
Еще в Леруа я купила такие кованые детали, которые придали нашему камину больше выразительности. Дрова я купила в магазине Оби. Гирлянды я купила в том же магазине, они по метру длиной и теплый, хороший свет. Гирлянды хорошо подсвечивают дрова, и есть ощущение настоящего огня. Камин теперь точно готов, и можно приступать к украшению. И вот такой вот камин у меня получился. Я когда все это собрала, просто пищала от восторга, какой он красивый! Всех с наступающим Новым годом! Любви, счастья, тепла, успехов в ваших начинаниях, и чтобы в этом Новом году исполнились все ваши желания. Ну а я с вами прощаюсь. Всем пока-пока!